Вітаю вас в ефірі Євроатлантичні студії. Сьогодні з нами надзвичайний і повноважний посол Королівства Норвегія в Україні, пан Олаф Берстат. Вітаю вас, пане Олаве. Okay. Ви не вперше в Харкові. Навесні, наприклад, ви відкривали українсько-норвезький центр, подарували Золочівському дитячому будинку комп'ютерний клас, брали участь в Заходах в Сковородинівці. Скажіть, будь ласка, зараз ви приїхали на Слобожанський ярмарок. Це візит в вічливості. Чи ви маєте якийсь певний особливий інтерес в Харкові? Ну, Я думаю, що Норвегія має особливий інтерес. Все-таки Харков, Харківщина. Это очень важная часть Украины, мощная промышленность, мощное сельское хозяйство, наука, образование, Харьков, второй город Украины. И это наш интерес, может быть даже наше обязательство, как дипломат, естественно, обрабатывать эти контакты, то есть повесить интерес к Норвегии здесь и интерес в Харьковщине в Норвегии. Майже три роки тому ви сказали, що мрія кожного посла – мати чудову платформу в сфері бізнес-контактів. Харківщина вас не розчаровує? Ну, ми зараз саме розвиваємо ці контакти. Може вони слабі зараз. В цілому, звісно, Україна для Норвегії – це не перший партнер в торгівлі або промисловості, але дуже перспективно це все розвивається. Уже я бы сказал, что, конечно, в сфере телекоммуникации, информационной технологии, судостроения, э, очень, это уже стратегические отрасли сотрудничества, я бы сказал. И Украина в прошлом году, это был наш э, второй рынок по продаже или по экспорту э, рыбы из Норвегии. Поэтому, хотя, конечно, по статистике та, торговля между нашими двумя странами не такая великая, или большая, эм, все-таки есть очень хорошая платформа для роста. И э, в стратегии развития отношений между Норвегией и Украиной для нас Харьков, Восточная Украина – это действительно очень интересный регион. Скажи, пожалуйста, что заинтересовало вас на Слобожанском ярмарке? Ну, э, Конечно, там представлено очень много производства, то есть промышленности, сельского хозяйства и оборудования, высокой технологии, авиа авиатехнологии и так далее, военные технологии в том числе. Так что, может быть, в этом плане это совсем нормальное явление, нормальная ярмарка. Это мы видим везде в Европе и, конечно, здесь. В дополнение я хочу сказать, что атмосфера, конечно, э, специальная. То есть, э, как я уже сказал, на, либо время открытия, торговля, ярмарка, это и культура, там, где люди встречаются, это, э, там все угодно можно э, случиться. Я имею в виду, контакты это самое важное, э, читать э, о возможностях, э, брошюрах, и в книгах это одно дело, но видеть и познакомиться ⁇ это совсем другое. Поэтому вот ярмарки ⁇ это действительно человеческий аспект контактов и торговли. И поэтому мы это очень высоко уважаем. Скажіть, будь ласка, а реальні якісь проекти, можливо, угоди, можливо, якісь переговори з учасниками цієї ярмарки ви проводили чи ні? Що ви привезете в портфелі? Ну, я був тут чуть-чуть більше двох років тому назад. Це був перший візит, і це був, може бути, такий момент істини. Угу. Я зрозумів, і мені розповідали, звісно, що тут близько 100 вузов университетов институтов и так далее это конечно очень большое число более 200 тысяч студентов тысячи тысячи преподавателей научного персонала и так далее что это очень для меня очень мощный ресурс и не только для для украины но ресурс для европы и я думаю, что это была большая ошибка с нашей стороны, то есть э, с норвежской стороны, если мы не имеем и развивали более конкретный контакт. Поэтому после э, или последние годы мы направили сюда э, организации норвежские, они изучали возможности, они сделали отчеты, и, может быть, я могу сказать, что то, что они обнаружили в области научных разработок, это впечатляет. Очень много таких, и они почти готовы для коммерци коммерциализации. Это, конечно, бизнес, это инновации. Ну, может быть, не все это получается, но я думаю, что... э, насвіт єсть і підписали уже меморандуми між двоєństвами Норвегії і України і э, конечно, здесь играть роль і бізнес-структури, торгові палати, тобто Так що так в дущим, я думаю, що буде конкретно мовидим результати. А якщо не секрет, можна більш конкретно, скажімо так, в яких галузях відбувається оце от співробітництво? Ну э, структуры экономики Норвегии и Украины, конечно, достаточно различные. Э, здесь очень мощная э, агропромышленность, и особенно здесь в Харькове, конечно, машиностроение разного рода, авиастроение, э, самолетостроение и так далее. Э, э, наш, э, может быть, самый выдающийся достижение – в Норвегии это, конечно, нефть и газ, энергетика, гидроэнергетика, турбины, эм, то есть и эффективное, и экологичное использование этими ресурсами. И именно в этой сфере с Украиной в целом, и, и здесь э, в Харькове, Харьковщине, конечно, есть предметы сотрудничества. У нас уже последние годы развивались э, интересные продуктивные сотрудничества области энергоспоряжения чистого производства, э, повышения квалификации э, энергоспряжения и э, снижения затрат на воду, это сточные потоки и так далее. И опыт э, из Норвегии, и, э, и, конечно, повторяется здесь и во многих странах, это то, что инженеры, которые уже работают в цехах, и э, на заводах э, знают производство, они сами в состоянии э, предложить э, проекты, которые увеличивают эффективность производства. И иногда это не требует очень большие инвестиций. Конечно, э, в будущем э, мощные новые проекты, крупные инвестиции, э, они необходимы, но иногда более солидный и устойчивый эффект от маленьких постепенных улучений. Mm -hmm. И такая методология есть, работает у нас в Норвегии. Сейчас это, конечно, не конечно, не ракетная технология или сверхспецифические вещи. Это нормальное использование инженерных и экономических знаний. Mm -hmm. Норвегія для України мало знайома країна, майже екзотична країна, і далеко не всі українці знають, що Норвегія є членом НАТО, але до Другої світової війни Норвегія була нейтральною країною. Що спонукало Норвегію не просто стати членом НАТО, а і ще і війти до числа засновників НАТО. Да, это, конечно, часть нашей истории, часть европейской истории. То есть наступление на Норвегию в 1940 году, в апреле, 9-го, немцы наступали на нас, это был шок, это было внезапно, и это парализировало нас. И война шла в Норвегии около двух месяцев. Правительство, король нашли убежище и работали, потом около или почти пять лет в Лондоне. Так что Норвегия была оккупирована, и я думаю, что это было ужасное время, естественно, потерять независимость и иметь чужих, которые управляли у нас, и, и террор определенный был у нас в Норвегии. После войны, мы поняли, что только путем сотрудничества в области безопасности мы могли эм, ну, обеспечить наши э, потребности в области э, безопасности. Это зависит, конечно, от географического положения Норвегии и в холодной войне, Советский Союз. Эм, мы поняли, что наша география это такой ну, объективный фактор, который влияет негативно на нашу безопасность. Поэтому сотрудничать э, в солидарности э, с другими странами ⁇ это было разумно. НАТО ⁇ это был один такой ответ. До создания НАТО были попытки создать э, чисто европейские э, организации, даже... Организации по безопасности э, исключительно среди северных стран, Швеция, э, Норвегия, Дания, Финляндия, Исландия. Эм, но все поняли, что э, в контексте угрозы... А почему не ведь был этот союз скандинавских стран, э, певничных стран? Потому что все, все поняли, что все-таки эти пять стран, они слишком слабые. И э, это чисто объективно военные условия, те, которые складывались в то, в то время. И с этой же причины стал не очень эффективным и Захидно-Европейский союз, который был утворенный в 1948 году? Ну, были такие дискуссии, естественно, mm -hmm. но э, м, угроза, которая существовала со стороны Советского Союза, мы поняли, или наши политики наш народ э, в то время как реальное мы видели то что, то что произошло в Польше например э, в Чехословакии І, е... Пробачте, але Польща, Чехословаччина це вже було в 50-х роках, а е, НАТО було утворено в 49-му році. Які загрози, які виклика, е, виклики е, були от саме, саме в цей час? Я так розумію, що переговори, мабуть, почалися раніше. Е, 49-го року було вже е, заключено е, Вашингтон, е, Вашингтонський договір. Ну, я имею в виду просто развитие в Европе после окончания Второй mm -hmm. мировой войны. Все-таки Польша попала под влиянием Советского Союза. И, и то есть, переворот даже э, в Чехословакии в 1947 году. И э, вот эти процессы э, дали нам понять, что, естественно, Советский Союз не хотел создать или поощрять независимость этих стран, которые находятся на, на границе. Естественно, другой опыт — это советские наступление на Финляндию в, уже в 1939 году. Тоже неожиданность для народов и правительств северных стран. Так что, ну, это была это история 40-х годов. И... Эм, но я не думаю, что можно или надо снизить или исключать психологический и политический эффект от этого. И фашизм был, и сейчас мы видели, что наш друг, на самом деле Советский Союз, который играл очень большую роль в победе над фашизмом, они цей Союз претворил потенціальний неприятель і даже хуже, але ж це не завадило Норвегії, яка вже стала членом НАТО, підтримувати дуже дружні стосунки з Росією. До речі, Норвегія була єдиною країною членом НАТО, яка межувала, яка мала спільні кордони з Росією. Ну, я, конечно, год холодной войны, это был не самый простой, простой период в Норвегии, особенно в Северной Норвегии. Но наше правительство держало такую политику снижения напряженности. То есть мы преднамеренно не вели военные учения в губернии Финмаркина, то есть близко к, к, к границе с Советским Союзом. И э, вообще, ну мы поняли, конечно, что через границу или на другой стороне э, Советский Союз развивал очень мощный э, ядерный наступательный потенциал, это подводные лодки и авиабазы на Кольском полуострове. И соседство мы преднамеренно сделали так, чтобы э, не пугали. Совєтське руководство. Mm -hmm. І я думаю, що ми нам це удалося в какую-то м'ярі. Ви вважаєте, що якщо Україна стане членом НАТО, то нам вдасться зберегти дружні стосунки з Росією. Це взагалі реально, тому що у нас багато людей вважають, що якщо ми станемо членом НАТО, то це буде, скажімо так, будуть побити, побиті горшки, і ми не будемо спілкуватися з Росією, і не будемо їздити, і будуть залізні кордони. І тобто, все буде, все буде дуже погано. Досвід да. Норвегії свідчить про інше? Звісно, і не тільки опит Норвегії, але но, може бути зараз і опит Фінляндії. все таки Фінляндія увійшла mm -hmm. в Європейський Союз. тесно сотрудничает в рамках НАТО, но есть и э, Совет НАТО-Россия. Я думаю, что вопрос э, не такой простой. То есть э, то, что э, нам надо, это построить э, общее пространство безопасности в, в Европе. И мы не можем думать об этом без России. То есть э, отношения НАТО и отдельные члены НАТО с Россией, это будет играть очень большую роль. Конечно, эм, мы не исключаем, мы уже э, еще года полтора тому назад подтвердили, что Украина станет членом НАТО. И для нас это естественно, когда условия э, правильные. Это во многом зависит, конечно, от развития внутри э, Украины. Но тот факт, что Украина станет членом НАТО, не должен Міша на отношения з Росією. І естественно партнерство з Росією для НАТО это очень важливо. Норвегія mm. uh, є членом і засновником НАТО, але uh, народ Норвегії uh, двічі на референдумах проголосував проти вступу Норвегії uh, до Європейського Союзу. Uh, в чому проблема? Це <свят> може бути парадокс. И, uh, Um, Норвегия такая страна Мы э, сильно и четко выступаем За интеграцию Не только в Европе Но э, глобально говоря ООН играет большую роль И мы ответственные члены э, Мирового со сообщества И почему не мы Мы не член э, Или члены Самой э, важной организации Для сотрудничества и интеграции В, в Европе это, это большой парадокс ну, конечно, были, были попытки или эм, то есть, э, референдума в э, 1972 году, потом в 1994 году, э, большинство народа голосовало против. Я думаю, что это было из э, трех, там три э, фактора. Одно, один фактор это политика в области сельского хозяйства Европейского Союза наше сельское хозяйство значительно более датировано, защищено, чем э, в Европе. И второе – это управление рыбными ресурсами. И третье – это было представление, что Европейский Союз все-таки это сверхбюрократизированная организация, э, решает все вопросы в э, Брюсселе. Это не так. И сейчас мы хорошо интегрированы э, в общий рынок. Есть соглашение между Норвегией и Европейским Союзом. Называется э, то есть, э, Европейское экономическое пространство. И за исключением сельского хозяйства и э, рыболовства мы э, полностью интегрированы. Конечно, Норвегия и член э, шенгенского сотрудничества. В области безопасности, экономики, глобальных вопросах, конечно, мы тесно сотрудничаем. Поэтому иногда говорят, что Норвегия де-факто член. Но э, дежуре, э, реальности, мы находимся почти в такой ситуации, как Украина. Мы на границе с Европейским Союзом, но не является членом, но мы э, тесно сотрудничаем. То есть вы выбрали наиболее выгодный для вас формат спивры Может быть, но, так. конечно, э, тот факт, что мы не сидим вокруг стола, где принимают, э, принимаются решения в Брюсселе, это вредно для нас. Это политически говоря, это не э, так разумно, я бы сказал. А ведь народ выслушивает да. все против? Э, проти. Ви демократична країна, маєте поважати думку свого народу. І ми знайшли практичні і прагматичні способи серунства. У нас часто кажуть, що НАТО є агресором і в якості прикладу наводять події в Югославії. Зазвичай говорять про події в Косовому. 99-го року, як ви минулого разу казали, Норвегія була головувала в Організації безпеки і співробітництва в Європі ОБСЄ. І ви, вірогідно, знаєте більше когось, чому НАТО вдалося до, до воєнних дій без резолюції Ради безпеки ООН. Будь ласка, если можно. Ну, я этим. думаю, что, во-первых, конечно, это был очень трагический момент в истории Европы. И э, вообще распад Югославии, э, войны, конфликты, э, этнические, этнические чистки, это был, конечно, шок опять э, для Европы. Мы э, имели всегда хоро хорошие отношения с Югославией. И почему? Потому что много югославских военнопленных э, были в Норвегии во время войны. То есть немцы, фашисты послали их э, к нам. Э, почти 100 тысяч. И после войны мы держали контакт с ними. Многие из них разговаривали свободно по-норвежски. И вообще э, политические, даже экономические контакты с Югославией были э, нормальными. Только в начале 90-х годов мы поняли, что это были, были не только югославы, но именно сербы. И поэтому э, вот эта сверхнациональная или националистическая политика э, Милошевича и, э, и в целом то, что произошло в Сербии, это было очень болезненно. Я думаю, что мы рассматривали, как и другие, как вопрос почти гангрена гангрена в центре Европы, на Балканах, и что делать. И история Европы очень кровавая, просто оставить эту проблему или эти феномены на стороне, это будет катастрофически для, для всей Европы. Первая мировая война там началась буквально, и такие процессы происходят. Так что это может быть не радостно, но я думаю, что это было вот, э, военное вмешательство, было необходимо, э, мы решили вопрос, потом был э, очень тщательный политический процесс, особенно с Сербией, и в конце концов мы хотим, что надеемся, что ситуация там нормализуется. Один интересный инструмент в этом — это не только Европейский Союз и евроинтеграция, скажем, Сербии или э, страны э, бывшей Ягославии, Его, но и НАТО. То есть э, здесь целый комплекс международных организаций в области безопасности, в том числе экономики, которые действуют в одном направлении, стабилизации ситуации расширение э, зоны стабильности и сотрудничества и вообще снижение значимости границ. Что mm -hmm. В будущем, может быть, э, и Югославия, член НАТО, и член Европейского союза, Косово, и значение границы э, постепенно там исчезает. Скажи, пожалуйста, а Норвегия вызнала Косово? Так. Визнала. А, наскільки я пам'ятаю, на сьогодні Хорватія і Албанія є членами НАТО. Хоча вони знаходились тоді практично в зоні конфлікту, і багато хто говорили, що е, жодна югославська країна, тобто е, країни колишньої Югославії, е, до НАТО, і не наблизиться сьогодні. Ми бачимо, е, що ці дві країни є членами НАТО. Македонія сподівалася отримати запрошення, але зважаючи на те, що в НАТО існує правило консенсусу, Греція заблокувала вступ Македонії, і зараз подейкують про те, що і Сербія розглядає можливість вступу до НАТО як певного щаблю, певної сходинки до Європейського Союзу. Это для будущего. Но Норвегия в этом процессе, особенно в отношении Сербии, уже играла роль, то есть нормализации, включения Сербии в партнерство. Конечно, многие считают или думают, что НАТО это инструмент Америки, но я думаю, что правильнее рассматривать НАТО как инструмент европейский. И мы видели, что были трения и почти на грани конфликта между э, Греция с э, Турцией, Турция с Грецией. Тот факт, что обе страны являются, являются, членами НАТО, это, конечно, урегулировало и, во всяком случае, облегчили эту ситуацию. Так что мы хотим, чтобы эти страны, на Балканах сейчас мы, мы говорим об этом, и І, і в будь-які будуть сотрудничати і відуть спільний інтерес ні в конфлікті, а наоборот. Зараз повернемося до мирної теми. У нас залишилося трошки більше однієї хвилини, але я не можу не спитати вас. Три роки тому ви казали, що повертаєтеся до великого експорту капіталу. Що це означає? Ну, конечно, вот наши нефтяные газовые ресурсы э, ⁇ это огромное богатство. И мы создали международный или э, такой пенсионный фонд, наши инвестиции за, за рубежом, государственные инвестиции. Сейчас это более 400 миллиардов долларов. И э, Норвегия тем, э, тем самым или тем образом обладает более одного процента всех акций в мире. То есть Норвегия такое, такая в финансовом плане влиятельная страна. Это может быть не легкая ситуация, но интересно. И то, что мы сделали, мы притворили нефтяные, нефтяное богатство на денежное и капитал. И эм, моя надежда ⁇ это, конечно, то, что норвежское государство и наш пенсионный фонд будут э, более активно работать и э, в Украине, пока это не, не так. Пане на жаль, час невмиливо збігає. У нас залишається час тільки попрощатися з вами. І я сподіваюся, у мене ще дуже багато запитань до вас. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. Угу. Дуже дякую, що знайшли час прийти до нас в студію. До побачення. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.